Программа, которую мы сегодня предлагаем вашему вниманию, была записана еще на заре существования нашего цикла. По разным причинам мы положили ее на полку, и вот сегодня впервые предлагаем вашему вниманию. Так вот, что мне нужно написать, какова природа бестселлера, какие задачи я должен себе поставить, как мне нужно их грамотно выполнить, как грамотно потом осуществить эту самую раскрутку, и что в результате заставит признать мое произведение, еще не написанное бестселлером. Вот и, кстати, еще хороший вопрос. Можно ли продавать еще не написанные произведения? Ну, если у вас есть две передачи, то, в общем, совершенно не важно, что вы напишете. Вот. Вы можете написать, ну, я не знаю, все что угодно можете написать, все что угодно издать. То есть текст не важен, который вы напишете, а важно, что вы можете его позиционировать. Он может быть очень плохой, но вся аудитория будет ваша. Та, которой детектив понравится, они скажут: да, нас предупредили, действительно, детектив лучший десятилетия или там в мире. А те, которые не понравятся, скажут: нас обманули. И их возмущение опять-таки сыграет вам на руку, потому что это даст лишний скандал, лишнюю аффектацию, и вы, так сказать, сможете сделать еще тираж. Скажем, вам как хотелось бы, чтобы он был лучшим или чтобы он хорошо продавался? Мне бы хотелось, чтобы он хорошо продавался, конечно. Ну тогда совершенно не важно, что там будет внутри. Вообще говоря, некоторые вещи объявляют бестселлерами не у нас, на Западе, уже до того, как были написаны. Когда с покойным Карлом Саганом заключили контракт на роман «Контакт», роман не был вообще написан, контракт заключался под имя. Я-то вообще бы не согласился. Так, Одну так. книжку этого автора можно, как было сказано, раскрутить или, как говорят, впарить аудитории. Но все-таки читатель не глуп. И купив и увидев, что продукт, который ему предложили, недоброкачественный, вторую книжку он не купит. Поэтому вот тут были сказаны нелестные слова о Марининой. Я-то все-таки думаю, что Маринина смогла найти такую формулу, которая подходила значительной части аудитории. Раскрутить ее нужно было, потому что, возможно, еще 3 или 5 человек тоже могут предложить продукт такого характера. Но, тем не менее, этот продукт пришелся по вкусу, и дальше уже следующие книги покупались не только потому, что она раскручена, но и потому, что это оказалось соответствующим вкусом, потребностям, интересам, запросам. То есть раскрутка читателя. Вещь необходимая, но недостаточная. Недостаточная для того, чтобы этот автор, уже чтобы не книга, а чтобы этот автор стал заведомо покупаемым, успешным. Ну тогда вот какой вопрос у меня. Вы сейчас упомянули, что Маринина нашла какую-то схему, да? Можно вычислить эту схему еще до того, как садишься писать, да? Я должен сделать то-то, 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 герои должны быть такими, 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 с ними должно произойти вот это и вот это. И тогда вторая книжка тоже пойдет как горячие пирожки. Ну, опыт истории литературы свидетельствует, что как бы подражать можно, и подражатели, этот же автор, продолжая эту линию, или его подражатели, пусть будут иметь не такой большой успех, но некоторый успех будут иметь. Заведомо, как бы, ну, этот продукт, эта модель, она с течением времени устаревает или приедается, или другие проблемы, другие ценности конфликтуют в обществе. Нужно иное напряжение между этими ценностями, иную модель придумывать. Никакую заведомо модель нельзя. Это нужно обладать талантом, умением, навыками, чтобы это вычислить. То есть для того, чтобы написать бестселлер, все-таки нужно иметь талант. Разумеется. Вы согласны? Ну, это... Я знаю, о чем спрашиваю. Ну, это не необходимые условия. То есть хорошо, если он есть, но если его нет, тоже ничего страшного в этом нет. Мне кажется, Абрам, вы не правы, говоря о том, что вторую книгу не купят. Дело в том, что аудитория подвержена гипнозу. Вот. И если человеку говорить, что книга хорошая, вот, даже если книга ему не нравится, он купит и вторую, и третью. Он не поверит себе, он поверит тому, что про эту книгу говорили. Он подумает: ну не может быть. Не может быть, что книга плохая, если все говорят, что книга хорошая. Поэтому собственные ощущения не важны. Может быть, после 5-й книги он все-таки плюнет и скажет: нет, я был прав. А может быть, не скажет. А может, на 5-м
подумал, а может быть в этом есть какая-то сермяга? Может, на самом деле ничего? Я, кстати, против Маринины ничего не имею. Она нашла свой алгоритм, и дай бог ей здоровья. Вот. Там дело не в детективе, а в, так сказать, вот то, в элементах быта, в каких-то, вот, так сказать, подробностях, которые к детективу не имеют отношения. Но это нельзя повторить, потому что она нашла свой прием. Тут, конечно, так сказать, у каждого автора должно что-то быть свое. Не могу спорить голословно, но в принципе опыт изучения читательской аудитории, опыт опросов, бесед с читателями показывает, что все-таки, ну, наверное, есть и такая прослойка, о которой вы говорите, наверное, и элементы моды действуют, но я уверен, что там, скажем, нельзя сделать бестселлером там сегодня книгу Пруста. Точнее, книги Пруста. Можно сделать одну книгу, но потом все равно у него вычленится своя аудитория любителей Пруста, поклонников Пруста, и он не станет автором хорошо покупаемых романов. Слово «бестселлер» я пока не употребляю. Все-таки слово, пришедшее сюда с Запада и означающее там все-таки достаточно иные вещи, чем сейчас в России, как это часто бывает с западными словами, поскольку там бестселлер — это не просто книга, которая хорошо продается, это все-таки книга, которая хорошо продается, о чем сообщается публике через средства массовой коммуникации, что включает механизмы дальнейшей раскрутки этой книги, что обеспечивает ей еще большую продажу, потом попадание, допустим, в Голливуд, там экранизацию, еще дальнейший успех этой книги. То есть это мощное, а сзади механизмы подготовки бестселлера, то есть разыскивание авторов, которые могут написать книгу такого типа, подготовка этой книги, заранее реклама ее. Вы, я знаю, из предыдущего разговора считаете, что в России пока на сегодняшний день бестселлерами и не пахнет. Что у нас на сегодняшний день пока нет механизмов создания бестселлера в том виде, в каком он существует на Западе. Механизма всей системы. Тут прежде всего должен быть читатель, который, во-первых, ориентирован Давайте на... называть его потребителем все-таки. Ну, все-таки он потребляет, не картинки смотрит, он читает. Но этот читатель, ориентированный на новизну. Ведь если читатель ориентирован на вечные ценности, ему, допустим, достаточно Библии, где он эти высшие ценности прочтет, и что тогда он будет вычитывать в романах Марининой? Ясно, что нет. Ему новизна не важна. Ему важна авторитетность, важность, сакральность этого текста. Значит, читатели, ориентированные на новизну, содержание новизну и публикации новизны. Это новая книжка. Второй момент в бестселлере важен, что это книжка, одобренная другими. Это книжка не то, что критик какой-то похвалил и сказал, хорошая книжка, а это важно, что многие, масса, причем одобрили не просто там как-то, а одобрили деньгами. Свои деньги за это выложили. То есть важно еще, что деньги высшее важное мерило в этой системе. Важно демократический принцип голосования, что другие проголосовали, и ты с ними тогда солидаризируешься. Это читатель, соответственно, писатель, который готов писать не как ему хочется, не самовыражаться, а готов писать так, как сейчас нужно читателю, или он считает, что так сейчас нужно читателю. Это издатель, который ставит на первое место не воспитание читателя, не пропаганду какую-то, а опять же удовлетворение рыночного спроса. Вот все это как бы заставляет меня сказать, что сейчас системы бестселлера и бестселлера как такового в России нет. И за всю историю отечественной литературы, книготорговли какие-то элементы были только в начале 20 века, когда действительно был массовый читатель, много покупавший, интересовавшийся книжными новинками, и когда в прессе точных данных не было, там сообщалось просто, что вот такая-то книга хорошо продается, но на самих книгах проставлялись данные о тираже там на романах, там, скажем, Горького там, или Леонида Андреева, ну и многих других успешно продаваемых авторов, там Вербицкой, Чарской, шли такие данные, там 15-я тысяча, 18-я тысяча, 23-я тысяча, ну и, собственно, в официальных данных о публикуемых в стране книгах указывались тиражи каждого такого завода, то есть это были данные достоверные, официально подтвержденные станциями цензурными и так далее.
как бы в них никто не сомневался, и было видно, что эта книга действительно очень хорошо продается. Мгм. Вы не согласны? Абрам все правильно сказал, так сказать, за одним исключением, что все это, или почти все уже сейчас есть. Собственно говоря, как я понял, если дополнить все, что было сказано только одним моментом, справедливостью и точностью цифр, то, так сказать, в которые мой собеседник не верит, то получается, что бестселлеры есть и сейчас, и как бы есть система учета, а она, я не кину камень в книжное обозрение, хорошая газета, и рейтингам я, в общем, вполне их доверяю, но дело даже не в этом. Дело в том, что тиражам или, там, так сказать, указаниям тиражей можно не верить только в одну сторону. То есть, как правило, тиражи занижают, и по соображениям, о которых мы здесь не будем говорить. То есть, завышение тиражей, это можно завысить тираж газеты, скажем, для рекламодателя. Вот. Завышением тиража книги я еще ни разу не встречал. Занижение – да, а завышение – нет. Поэтому, если на книге указан некий тираж, то, скорее всего, она издана как минимум этим тиражом, а скорее всего, больше. Вот. Таким образом, так сказать, цифры есть, так сказать, механизм подготовки общественного мнения тоже есть. И, так сказать, и достаточно уже научились проводить хорошие кампании, и, так сказать, это мнение не одного критика, а 5, 10, 20, плюс эксперты, значит, вот, по телевидению, плюс, так сказать, еще. То есть механизм, как бестселлеры делать, многие наши издатели уже, так сказать, усвоили, и, скажем, как сделали бестселлером произведения Акунина, это очень хороший пример. То есть я понял, что вопрос о том, существует у нас бестселлер или нет, по-прежнему остается спорным, в основном по мотивам, которые вот вы сейчас здесь указали, что у меня, даже если есть рейтинг того или иного издания, у меня нет абсолютной уверенности, что сравнительный рейтинг верный, что Марининой продано больше, чем, скажем, Гурского, а Гурского продано меньше, чем, скажем, Акунина. Кстати, об Акунине. Зачем понадобилось уважаемому писателю с достойной грузинской фамилией называть себя Акуниным? Это в создании бестселлера, да, играет какую-то роль? Ну, просто такой, как псевдоним. занятный ярлычок, насколько я Но понимаю. вот когда мы вернемся сейчас после блока рекламы, я бы очень хотел почему-то с вами, именно вот с вами, поговорить о том, насколько важна легенда автора, насколько автор важен в восприятии. Вот мы договорились уже почти до мистификации в искусстве. Говорили об искусстве 19 века, может даже прежде, но это отдельная большая тема. А сейчас о мистификации в производстве нового российского бестселлера. Ну, известна такая политика негров, да, у многих известных раскрученных имен. Когда пишет большой коллектив, пишет это, может быть, там 5, 6, 7 так называемых этих литературных рабов, которые потом выходят под торговой маркой просто. Но есть и другой феномен. Вот Акунин, да, который появился, в таком, в зародыше, что ли. Он, не он, кто такой, непонятно, какая-то тайна имя окутывает. Потом оказалось, что никакой особенной тайны нет, поскольку в эту легенду играть не стали дальше, книжки и так хорошо продавались, наверное. Вот появляется другой писатель. Может быть, вы о нем расскажете? Я имею в виду Гурского. Ну, Гурский, есть такой писатель. Писатель своей биографией, с как бы вот некими заслугами перед степень их, так сказать, относительно, но они есть перед отечественным детективом, с своей какой-то позицией, так сказать, своей темой. Вот в середине 90-х, когда его книжки появились, политический триллер был тогда в ходу. А поскольку жил он за рубежом, ему позволялось, быть не совсем точным в деталях и подчас заигрываться, доводить какие-то ситуации до абсурда, чего бы, наверное, не простили автору, живущему в России. А, так сказать, человеку, живущему в Штатах, почему нет, имеет право, далеко живет, издали лучше видно, тем более, что прецеденты были, там Топлес с Незнанским писали издалека. Как по-вашему, какой процент читателей
понимал, что Гурский это не Гурский? Ну, я думаю, что, ну, процентов 5-10. А не важно на самом деле. Ведь на самом деле читателю не очень важно, так сказать, есть живое лицо, так сказать, которое можно пощупать, потрогать за текстом, или просто вот есть нечто, которое, так сказать, как бы себя заявило как живое лицо своей легенды. Ведь это не важно. Легенда куда интереснее, чем живое лицо, и поэтому, так сказать, читателю интереснее верить в легенду. Погодите. Именно в этом жанре очень важно, что автор был зарубежный из Запада. Вот я и стал спрашивать, если бы вы подписывали эти книги собственным именем, живя в Саратове, как вы думаете, вы нашли бы А, издателя, Б, читателя? Но почему, собственно говоря, я их должен подписывать своим? Инопопятно. Инопопятно. Мы уже договорились, что сегодня Гурский и Арбитман сливаются в экстазе. Но только сегодня, если угодно. Только сегодня, да, что уже... Вот, в рамках этой передачи. Ну да, можно Для наглядности. представить вас уже не тем именем, которое появлялось на экране, но и как Лев Гурский. Прошу любить и жаловать. Хотя на рисунке, фотографии, которые есть, что-то общее есть. Вы это делали на компьютере с своим лицом, измывались или нет? Ну, вообще это я на фотографии. Но это не значит, что у Гурского нет своего лица. Оно есть, и оно выглядит куда благообразнее, интеллигентнее, нежели мое. И все-таки скажите мне, вот обращаю сейчас вопрос к вам двоим. Когда вы придумали эту игру, да, у вас была, как я понял из предыдущего разговора, задача, ну, как бы доказать, что литературный критик, понимая технологию, механизм, и так он может быть писателем, вот, Гурским. Да? С другой стороны, вы за то, чтобы разойтись с этим персонажем, разделить ответственность. То есть вы все-таки критик, и даже писали критические статьи на произведения Гурского, и вы же писали. Два вопроса у меня. Как, по-вашему, что получилось из этого эксперимента, вот из вами поставленного, да, и как обстоят дела с шизофренией? Начну со второго. Конечно, так сказать, шизофрения в чистом виде, о чем тут говорить. Когда внутри одного человека живут 2 или 3 или 4, конечно, это уже клиника. Вот, то есть это даже обсуждению не подлежит. Вот. А что касается, ну, во-первых, это все еще не закончено. Я надеюсь, что Лев Аркадьевич будет творить и дальше, а я ему, так сказать, помогать и советовать, и, так сказать. Вот. А критик должен действительно, возвращаясь разведен с писателем, критик не может писать, не имеет права писать. Он должен дистанцироваться от писателя. Вот, потому что иначе сводится на нет его работа как критика. Все равно нет ничего идеального. Если ты критикуешь других, так сказать, ты должен, ну, не можешь писать, или должен быть гением, что в реальности довольно сложно. Вот, поэтому Гурский как бы дистанцируется от критика Арбитмана и, видимо, будет и дальше, потому что иная система. Вот. Ну, все-таки, какие задачи вы себе ставили, когда, не знаю, разбогатеть, доказать, что вы понимаете механизм, да, вот того, о чем мы говорим? Уже же, по-моему, прозвучало, игровые. Я вообще думаю, что основной мотив литературной мистификации – это игровой. Но ведь актер, вот я не понял, почему в шизофрении, ведь актер играет десятки ролей и проживает это, как бы повторяет, все-таки там он вживается в роль психофизически, как бы выступает в этом облике, что еще более на психику действует. И как бы особых проблем у актеров, насколько я понимаю, с этим все-таки нет. Есть. Да? Ну, хорошо. Вот. Поэтому как бы с этим особой сложности, мне кажется, быть не должно. И вполне нормально, что мистификатор какую-то часть своей личности, желая очистить и вот представить публике без того шлейфа, который за ним стоит, это как бы позволяет ему самореализоваться. Ну и если попадает спрос, ну как бы вот в детективе как бы предполагается, что ну в России русский детектив, он не такой качественный, как классика зарубежного детектива.
или там, ну я вот помню советскую эпоху в Польше, ну, страна социалистическая, хотя там не настолько был статус низкий детектива, как у нас, вот самый успешный польский детективный автор, если память не изменяет, Мацей Сламчинский, он писал под псевдонимом Джо Алекс. Романы, действие их происходило в Соединенных Штатах. И как бы его книги пользовались большой популярностью в Штатах. В Польше успешно расходились, именно потому что они вот имели такой шлейф западного детектива. Даже в советскую эпоху был такой автор, я не знаю его фамилии, Удгер. То есть это здешний человек, писавший детективы на западном материале, они печатались в наших журналах. Поэтому логика понятна. Тем более в тот период, когда рождался Гурский, когда столь был Запад здесь популярен, в отличие от времен нынешних, и, конечно, мнение западных людей, взгляд западных людей был весьма авторитетен, вполне, ну вот тут упоминались там Тополь, допустим, вполне логично было вписываться вот в это строю и создавать мистификационного, значит, персонажа. Проект Гурский, он, так сказать, не закончен. Сейчас Лев Аркадьевич пишет новые романы, и поэтому мне кажется, что нельзя здесь ставить точку. Идет процесс, и я не считаю, что это мистификация в чистом виде, потому что в этом это не только игра, но это отчасти это возможность для критика получить своего автора. Вот ни у кого этого автора нет, а у критика этот автор есть. Он про него знает все. Он знает, что он пишет, он знает, что он напишет, он знает, так сказать, как бы вот свой ручной автор. Замечательно. Мне как критику всегда хотелось иметь такого автора, вот, чтобы на нем паразитировать. Вот. Но вот у некоторых есть живые авторы, не сопротивляются. Социолог-то нужно иметь свой народ небольшой. Ну да, в общем, народ. да, мне в этом смысле оказалось проще, социологом сложнее. Вот, я считаю, что мне как критику было необыкновенно интересно работать. Потом стал надоедать он, конечно. Вот, потому что, ну, в некоторых моментах оказался достаточно скучным типом и, так сказать, вот, а все равно любопытно, так сказать. Ни у кого такой ситуации нет, у меня она есть. Вот он, я могу ее вытащить из кармана, показать. А вы были у него в гостях в Америке, нет? Нет, не был, он не зовет, privacy охраняется, нет. Да, Но у вас параллельно с Гурским, с проектом Гурский, как вы сказали, отщепился еще кусочек вашей личности. Ну, это было раньше. Он раньше. Это было раньше, до это было Гурского раньше. появился. Да, это как бы было. РСК «История советской фантастики». Если кому-то попадалась эта книжка, ну, можете позавидовать мне, я только вот в руки взял ее, прочту обязательно. Этот проект не будет иметь продолжения. Нет, но он закончен. Доктор Кац свою миссию выполнил. Он написал первое в нашей стране альтернативное литературоведческое сочинение, как бы вот история советской литературы, которая могла быть при определенных условиях, и, так сказать, внес некую свою лепту в литературоведение, что там угодно, получил там некие премии и, так сказать, некоторое количество рецензий, и если эту книгу издадут еще раз, будет замечательно. Но этот проект закончен, конечно, потому что он не может воспроизвести. Такую книжку можно написать только один раз. Вот. Все остальное будет только повторение, так сказать, как бы продолжение в ухудшенном виде. Это проект на одну книжку. Вот. Хотя Кац, конечно, почтенный старик, и, так сказать, ему за 80 проживет он, надеюсь, до 100 лет. И все-таки, у меня вот есть вопрос такого рода. Вы сами в статье бранили Гурского за то, что он создает такую атмосферу ожидания чего угодно, когда уже не удивляешься ничему. И вот у вас есть чувство вины? Ну, некое чувство вины, конечно, есть, но Гурский, во всяком случае, утешает себя вот каким соображением. Он описывает ситуации и доводит их до абсурда. Ведь на самом деле люди, которые питаются телевизионными новостями, им предлагают потом детективы, где все как бы, вот все как в новостях. У Гурского все это преувеличено до невообразимой степени. И когда читатель
так сказать, дочитывает до какого-то момента, вдруг понимает, что вот этого точно не может быть, ему становится легче. Некий катарсис, понимает, что вот этого не может быть, и значит многого не может быть. И вот, так сказать, что-то гадкое происходит, но вот каких-то вещей точно не будет. И вот этот момент освобождения от страхов, он много стоит. И если Гурский как-то помог, так сказать, неким образом полумистическим или каким угодно, то... Вы согласны? Или Маринина думает то же самое про себя? Ну, я бы сказал, что я не читатель Марининой и не могу смоделировать все-таки то, что думает читатель Марининой, поэтому тут никакие сравнения не важны. Мне вот скорее интересно, как бы жизнь меняется, литературные вкусы меняются, и литератор должен эволюционировать. В этом плане, куда может или куда хотел бы эволюционировать Гурский. Поэтому, хотя вот я вам говорил, что как бы формулу успеха создать нельзя, я бы и точную формулу я не могу создать, но я могу так примерно сказать, что бы могло сейчас иметь успех у российского читателя в общих параметрах. Читательский интерес разворачивается вот, на протяжении последних, скажем, 10 лет вот на 180 градусов. Если раньше интересовал Запад, то теперь интересует Россия. Если раньше интересовало будущее, то теперь интересует прошлое. Если раньше, как бы вот была ясная рациональная картина мира, то теперь она становится такой мистически рациональной. Поэтому как бы формула Русский будет написать даже роман. не исторический, а как бы доисторический, праисторический, мистический роман на отечественном материале. Вот формула была. А у меня совет господину Гурскому, поскольку я сам гражданин США, вернувшийся оттуда, да, пусть возвращается. Это будет хорошее продолжение истории с Гурским. Пусть вернется. Жена и дети останутся там, он будет сильно переживать. Может быть, на Пусть время. возвращается. Но, во всяком случае, доисторических романов мистических писать не будет. Я вот тоже могу предложить рецепт. Я один раз хитанул, даже не один, а 3 раза подряд на одной и той же теме, в разных ипостасях, что редко бывает на телевидении. Я не то чтобы придумал американского писателя, я его домыслил. Есть такой немножко сумасшедший человек, который живет в Америке и написал довольно объемный том о том, что американцев никогда не было на Луне. Надо было домыслить ему биографию немножечко, чтобы он звучал убедительнее, поскольку картинка не это. Надо было найти хорошую, красивую американскую хронику с Луны и объяснить, почему это подделка. Именно потому, что она хорошая и американская. Это уж точно подделка. Вот. И я полагаю, что вот это тоже одна из схем бестселлеров на сегодняшний день. Чем фантастичнее утверждение очевидного, да, то есть перечеркивание очевидного, тем больше доверия у аудитории. Это кто-то из великих говорил, Гитлер, что ли? Геббельс, по-моему. Геббельс говорил, да, что чем больше ложь, тем... Да. Чем, Да, конечно. да, тем она убедительнее. Тем можно много придумать, а вот угадать это самое трудное. То есть все-таки момент лотереи определенный здесь есть. Не лотерея, а такого чутья. Тут важен не расчет, а вот такое чутье. Так же, как, допустим, вот создание рекламы. Вот вроде все знают, да, вот нужно делать так. Но кто-то делает удачный рекламный ход, находит, и это работает. В обществе, ориентированном на рекламу, я про Россию, честно говорю. А другие вот профессионалы, а вот этот ход не смогли найти. У них не так срабатывает. А насколько тогда здесь важно позиционирование себя как потенциального потребителя? То есть насколько важно прислушаться к собственным инстинктам в этом смысле? Конечно, этот человек должен нести это в себе. Ему это должно быть интересно. Марининой, я думаю, это интересно писать такие уже романы. Смертельно скучно ей писать все, что угодно. И она вот для души написала этот жуткий двухтомный роман, вот, который, вот там она, ей было это интересно писать. Детективы, ей вообще смертельно скучно было писать детектив с самого начала, как я понял. Ей интересовало, что вот в тех детективах, которые выше там видно, вот что там Настя Каменская расследует, ей не очень интересно, а вот во что надевается,
как она ноги в тапочке, какой кофе она заварит. Ну, так это же и читателю интересно. Ну, какой-то часть Её читателя читателю. интересно. Именно поэтому, так сказать, кстати говоря, детектив Марин Гурский про это писал. У него была рецензия даже в книжном обозрении, которая потом вызвала много всяких разных, что вот как вот поднял руку. Не поднял руку, кстати, она была положительная рецензия. Там как раз речь шла о том, что Маринина играет на своем поле, на котором никто не играет. Вот. И это по инерции еще называют детектив. Там маленькая детективная интрига есть. В каждой романе ее все меньше и меньше и меньше, меньше. А в последнем романе, этом двухтом, ее почти нет. Вот такая микроскопическая. Но аудитория ее именно потому, что это не детективы. Вот, потому что детективы немножко, а вот как в жизни. Вот женщина читает, как в жизни. И у меня такие же тапочки. Вот, и я слушаю радио, и вот у меня тостер барахлит, и мой-то мало денег зарабатывает. Но ничего, он все равно хороший. Ну вот это Маринина. И она свою аудиторию поймала. У Гурского другая аудитория. Вообще, надо сказать, когда как бы вот Лев Аркадьевич начинал свое творчество, вот, у него не было никаких вопросов, не было вообще никаких проблем, потому что просто написать книжку. Про что? Да неважно про что. Про покушение на президента. А какой-то был год, и был 95-й год. А кто будет президент? Ну, наверное, Жириновский или что-то в этом роде, потому что только что выборы в Думу. Какую? Ну, значит, надо его обязательно убить. А тут, кстати, недавно и Валерия Ильинична Новодворская сказала, что вот она бы убила, пожалуй, такого гада, вот если... Вот, не то чтобы собаку, но, наверное, убила бы. И вот тут все и одновременно с этим выходит книжка Лимонова «Лимонов против Жириновского». Я понимаю, что это уже сюжет, что есть вот как бы почти Новодворская, вот, который хочет убить некого диктатора, в котором есть что-то там от Жириновского, вот, и плюс много черт от американского киноманьяка, которого в детстве ударили по голове, и с тех пор он стал хотеть быть Сталином, что-то в этом роде. Вот, и тут же еще линия Лимонова, который, так сказать, как бы появляется такой персонаж, который зовут Фердинанд Изюмов, который прибегает из Парижа в надежде, что ему дадут по морде, и все про это узнают. Вот, а ему все не дают, потому что там более глубокая провокация. Вот, но вот сейчас, да, я, кстати говоря, вот... Никто об этом не знает, что называется. Вот, кстати говоря, мне очень жалко, когда персонаж Гурского попадает в реальные беды, мне очень досадно, потому что я ощущаю как живых, когда... Ну, да, мне неудобно, что Лимонов попал в тюрьму. Мне этого не хочется. Мой персонаж не должен попадать в тюрьму. Он должен там, его там могут взорвать террористы, а потом его там сошлют, это самое, и он воскресит, но в тюрьму это неинтересно. Когда сняли с работы Третьякова с «Независимым», мне было ужасно жалко, потому что мой персонаж, я придумал хорошего персонажа, в котором было что-то от Третьякова, Виктор Ноевич Морозов, редактор «Свободной газеты». Мне ужасно люб этот персонаж, когда сняли Третьякова, я подумал, как жалко, жизнь, так сказать, отодвигается, вот, и много всего. Кстати, между прочим, у меня такое как бы вот отеческое отношение к своим персонажам, вот, вернее, не к персонажам, а к прототипам, вот, как правило, их несколько. Вот, там вот в романе «Спасти президента» там несколько прототипов, вот там главы администрации президента, что там есть от Чубайса, что-то там есть от Волошина и так далее. И невольно мне становятся близкие, дорогие, и как бы прототипы, я начинаю за ними следить. Вот смотрю их хроники, черт возьми, ну зачем же вот так? Они для меня как родные, это очень интересно. Вот, и ни один политический комментатор такого личного интереса, для всех это работа, профессия. Ну, может быть, их вот этих политических деятелей, жены, дети, так сказать, да, для них важно. А для всех остальных это просто вот работа. Для меня это вот мои родственники. Если это разоблачение сделать более публичным, чем в сегодняшней программе, а сделать частью игры, да, Гурский уходит, чтобы остаться, как по-вашему, упадут тиражи продаваемых книг или нет? Нет, любой информационный повод всегда улучшает как бы продаваемость. Я не думаю, что этот момент связан. Собственно, он давно уже для значительной, вот чтобы Роман не говорил, для значительной части аудитории это не секрет.
Я не от Романа об этом узнал, ну, допустим, так а из сказать, прессы. Ну, так сказать, для некой своей аудитории критиков, там, так сказать, многие были попытки. Когда все это началось, я читал удивительные вещи о том, что Гурский это, значит, вот бывший сотрудник ЦК КПСС, у которого еще остались свои каналы, которые, так сказать, получают эту информацию. И, вот, так сказать, неважно, на самом деле, как правило, я думаю, более того, что вот даже если сейчас, как Родион Романович Раскольников, встану на колени, поцелую, значит, вот этот пол и скажу, рвану рубашку на груди, скажу, я убил Старовка, я Гурский. Я думаю, что, так сказать, ничего не изменится. Ну, отчасти потому, что Гурский, так сказать, ну, не такой раскрученный автор, как, скажем, там, Маринин. Нет, а почему вы вообще поверили, что вот перед вами Гурский? Да, кстати. Ну ведь Нет, это же может быть частью игры для скрытия реального персонажа. А Гурский тихо сидит в Штатах и Вот, хихикает. у Романа Гори также развивалась имевший успех писатель. Ну, вы знаете его историю. ну нет. И его племянник, так сказать, ну, впрямую не говорил, но так мягко подтверждал, что это он пишет. Здесь есть некая непродуманность легенды из-за отсутствия контакта тесного с американской стороной. Почему? Объясню. Значит, портрет на обложках, волосы, усы, борода. Место работы, когда шеф позволяет звонить 15 минут в это время. Хорошее место. Нет, не бывает. Не бывает. Хороший шеф. Нет, с такой прической не может быть ни хорошего места, ни хорошего шефа, потому что нарушается главный принцип американской политкорректности. Поскольку господин Гурский не является гением в компании Microsoft, которому позволено ходить все дни недели, как в пятницу, да, то есть без галстука и без, ну, то есть не с длинными волосами, борода исключается. Исключается. В любой американской фирме, не говорю уж о Нет, корпорации. так откуда вы знаете, как выглядит Гурский? Потому что я видел его фотографии. Ну, а Так потом, это тоже потом он мистификация, сбрил свою бороду, подстриг волосы. Это просто парадный портрет. Вот он с такой, как бы с таким имиджем. Это вообще фотография, насколько я знаю, его последние перед тем, как он отбыл в эмиграцию. А вернувшись, поехав туда, он как бы вот все это. Я полагаю, что нет никакого Арбитмана как раз, а есть только Гурский, который Конечно. придумал себе критика, поскольку это гораздо Это удобнее, чем хороший, критику это придумывать себе читать. хороший ход был бы, да. Конечно. Я такой вариант совершенно не исключаю. На самом деле ведь идея хорошая. Если действительно развернуть ситуацию наоборот, то более интересно именно вот это, что писатель придумывает все, критика, причем это должен быть обязательно критик объективный, он не должен ни в коем случае, так сказать, как бы хвалить и говорить, что замечательно. Он должен, ну да, есть отдельные достоинства, но в общем как бы не бог весть что. Да, у него есть то-то, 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 но нет того-то, того-то, того-то. Вот если писатель придумывает все, как вот Гурский придумал Арбитмана, я согласен. Вот. Мне, как критику, не хватало такого писателя, как Гурский. Я думаю, что Гурский не в претензии от того, что есть такой как бы промоутер и литературный критик, как Арбитман. Это такой некий симбиоз, очень глубокий. Знаете, я себе однажды придумал зрителя одного, но очень важного, вернее слушателя. Это была радиопрограмма, и когда поздравляли радиостанции с очередным годовщиной выхода в эфир, бывший пресс-секретарь Борис Николаевич Медведев тогда, он имел неосторожность сказать, что Борис Николаевич по дороге из города в Кремль слушает только «Серебряный дождь». А поскольку это приходилось как раз на мою утреннюю программу, я стал придумывать, что у нас есть специально обученные люди, которые говорят, где в это время проезжает кортеж, когда он включает, да, и мы делали такую рубрику «10 минут с президентом». То есть я гарантировал, что Ельцин в этот момент слышит все, что происходит в эфире, поэтому каждый может позвонить и рассказать Ельцину все, что он про него думает в этот момент. То есть здесь это вот... Вообще это очень, конечно, озорная и полезная вещь во всех отношениях. У меня тоже есть с вами мистификация, просто я не хочу ее разоблачать. Так. Я не хочу разоблачать. Коллеги. Когда этот проект закончится, тогда и последует разоблачение. Потрясающе. Вот я Абрам, Нет, может быть, все-таки нет. вы Акунин, а вовсе не Чижик? Нет, видит речь, Что ж так мелко? Я видел, как у Абрама глаз заблестел, когда мы заговорили про Пелевина. До меня доходили такие странные версии о том, что когда издательство «Вагриус» решил сделать из него проект,
то как-то вот, так сказать, его взяли в оборот, и, так сказать, реальная жизнь писателя стала отличаться от реальной жизни человека. И я где-то читал, что он уже давно заточен, и, так сказать, просто вместо него компьютер делает нарезку из предыдущих произведений, делает некую комбинацию, существуют программы и выдают за новые произведения. А сам Пелевин, который мог бы написать что-то новое, гениальное, он как бы сидит в узилище, потому что читателю, привыкшую к неким текстам, других не надо. Вот. Почему говорю, что вот этот роман как бы вот не лучше? А потому что других не надо, он привык к этому. Вот реально Виктор Олегович Пелевин хотел бы что-то другое написать, а издательство не дает. Говорит, вот, кушайте такого. Вот. И я представляю себе момент, когда происходит нечто, что, перебив охрану, значит, Пелевин появляется и, так сказать, с новым романом, который он пишет там свои... Вот, похвалите кого-нибудь. Вот Пелевин не очень. Маринина не очень, кто хороший из наших писателей-современников? Я могу сказать про несколько хороших проектов. Вот вы можете, конечно, смеяться, но есть несколько, мы говорили про коллективные, есть несколько хороших проектов, удачных. Скажем, вот про это мало кто знает, почти не пишут, вот, но половину женских детективов, так сказать, половину женских детективов, даже, может быть, 2/3, пишут бригады очень, очень опытных и умных людей, вот, которые могли бы писать лучше, но этого не надо. Вот, скажем, Марина Серова, Никольская, там, Алешина, это все нереальные женщины, это все проект, причем у них есть свои портреты, есть свои биографии, так сказать, есть какие-то вот, так сказать, вот, это умный проект, и, так сказать, особенно я убеждаюсь в том, что он хорош, когда реальная писательница начинает, так сказать, как бы вот разоблачать. Когда, скажем, Дашкова начинает разоблачать Марину Серову, я думаю, что не случайно. Вот. Потом я прочитал текст, что и Дашковой-то нет, а разоблачает, потому что ей как бы неудобно. Вот. А вообще Гурского был текст, который назывался «А вы не проект?», где оказалось, что вообще все проекты, уж на самом деле живых давно уже нет. Роман, вообще-то Пелевин про это все написал. Нет, это и самое... по его логике и Гурского нет, и Арлетмана нет. И вот то, что сейчас это происходит, этого тоже нет. А на самом деле это где-то... Нет, оно есть, но виртуальной реальности. Да. Нет, ну... И это специально он запрограммировал, конечно, чтобы Гурский или Арлетман его критиковал. Я не критикую Пелевину, спасибо Боже. Я очень хорошо отношусь к Пелевину, как к человеку и как критиковал проект издательства «Вагрус». И опять же, я не критикую проекты издательства «Вагрус». Я считаю, что очень хороший проект. Вот, раз такие тиражи, и проект Акунина очень хороший. Вообще, вот возвращаясь к началу нашего разговора, ведь это как раз свидетельствует о том, что есть бестселлеры. Для меня, например, очень хороший показатель. Если эту книжку продают в Саратове, если она продают за пределы Москвы, если вводит в Саратове есть спрос, значит, это все-таки бестселлер. Вот Акунина не возили до прошлого года. То есть привезли 2 книжки, они лежали полгода, и потом все мертвый писатель. А потом, когда началась 2-я серия раскрутки, его стали возить, он стал покупать. Вот тогда он стал раскрученным писателем. Для меня, кстати говоря, это очень репрезентативно. Если он есть в глубинке, если он есть за пределами... глубинка Саратов. Ну, глубинка. Не просто университетский город, а все-таки солидный университетский город. Абрамович, такая же глубинка, как и, так сказать, Симбирск, я не знаю, так сказать, вот, Урюпинск. Не буду называть другие города, чтобы их не обидеть. Я тоже не собираюсь бежать. Но все-таки, с моей точки зрения, это не рядовой областной город Саратов. Ну да, там есть несколько... В Кимрах Акунина нет. Нету? Точно нет? 200 километров от Москвы нет Акунина. Ну, может, там вообще книжных магазинов нет? Книжный магазин есть, Акунин нет, я точно это знаю. Ну, Там, по крайней мере, не было вот мы вообще летом. не затрагивали. Конечно, вот я каждый год бываю в городе Валдай, допустим. Ну, может, крупнее, чем Кимры, но тоже не бог весь какой город. И я наблюдаю эволюцию книжного магазина, который когда-то там был вполне приличный, большой магазин, и можно было даже иногда и хорошую книгу купить на излете советской эры, в начале перестройки. Потом этот магазин все дальше отселялся от центра, становился все меньше. Сейчас там половина канцтовары, одежда, книг продается очень мало. В основном это детская литература, учебная литература, пособия разные, там кулинарные и прочие. Художественной литературы очень, буквально там считанные книги,
И там, по-моему, и Марининой нету, не говоря уже о... Может, ее просто раскупили, как к того времени, когда... Может быть, ну, почему? Знаете, я в Бакалее, в селе, которое еще находится в 30 километрах от Кимр, слышу диалог. Две женщины лет 55-60. Она говорит: ты сладкий яд-то вернула мне? Она говорит: да, и разбитое сердце отдала тоже. Это хорошо, говорит. Я тебе давай принесу новые грезы, а ты мне тогда ночной разговор. Вот этот обмен идет там Да. очень... Да, нет, женские романы, там рядом есть с книжным магазином такая ярмарка, ну, на улице прямо лотки там с одеждой, там вот с машин привозят каждый день, они нестабильные. Мгм. И там продают женские романы, ну и какие-то детективы в мягкой обложке продают с лотка. Но это не книжный магазин, это все-таки там такой вот отдельная привозная. А вот этот стабильный книжный магазин, как бы, ну, следующий шаг, это будет его полное уже исчезновение. Вот, до этого Тайны. книжного магазина. А почему, скажем, такие службы, как Gallup, да, которые пользуются привычным авторитетом на телевизионном рынке, скажем, да, там, поскольку ничего другого нет, на радио, почему им не делать бы обзор беллетристики? Я думаю, что это был бы... Значит, То обзор, есть, Ну, рейтинговый обзор, то есть вот... Нет. И что значит? Опрашивать людей, что они читают, или отслеживать продажи? Методики же разные есть, как вы Нет, понимаете. продажи нельзя. Вот Роман говорил об издателях. Издатель, с одной стороны, заинтересован в снижении показателя того, что он издал, данных, поскольку можно будет скрыть там, Ну Я да. сам издатель, я финансовые. понимаю. Но с другой стороны, при продаже он заинтересован сказать, что его книга хорошо продается. не уточняя конкретные цифры. Да, хорошо продается. Хорошо Нет, ну продается. там же... 50% тиража продано в первые 2 месяца. Да. Вот у меня книжка... Нет, ну почему там может быть сказано там 50 тысяч или 100 тысяч, у Ой. него там проставлено 100 тысяч, он, разумеется, не превысит эту цифру, но в рамках этого что мешает ему говорить? Поэтому они никому не скажут. Я сам как бы работаю в издательстве, ну, то есть мы не то чтобы мы не заинтересованы, там особо такие маленькие тиражи, что нечего скрывать, но я знаю, что... уж как ладно. бы- что? Да уж ладно. Нет, ну, верно так. Вот. Но, в принципе, я как бы эту кухню понимаю, что никто в этом мире не заинтересован в информации о реальных цифрах. Что же касается опросов, я сам принимал участие в таких опросах социологических Мгм. реального чтения. Дело в том, что ну, это тоже как бы в пользу того, что нет бестселлеров. Фигур. И когда вот все говорят, все читают там Маринина, все читают там такого-то. Когда начинаешь людей спрашивать, что вы читаете, то, ну там, сейчас я не буду говорить, что там 60% или 70% книги не читают. Это уже... Вчера у нас была статистика в этой же программе, 96% населения добровольно признаются, что они не читают Нет, книг. нет, 96 не может быть. Не Вчера знаю. прозвучало Ну, я- 4% читают книги. Это сколько же, если нет, на людей как бы перевести? это не так. Надо еще посчитать, сколько Нет, людей. нет, у нас этого осталось. быть не может просто потому, что количество людей, записанных в библиотеке и берущих книги, больше. Некоторые просто боятся А признаться, что основным они источником, читают поэтому книги. я не знаю, что это за цифра фигурировала, но это не так. Но сейчас количество людей, читающих книги, ну, треть-то явно есть от населения. Вот. Но в советскую эпоху было 60. Там, так что это Попробуй все равно не читать. падение данных громадное. Но когда этих вот 30% опрашиваешь, все читают разное, нравится всем разное. Поэтому кристаллизующих фигур, ну, Маринина, может быть, вылезает как 2-3, но даже она там наберет там 5, 6, 7% максимум. Ну, достаточно. А у всех остальных такие ничтожные как бы цифры, что это не ловится. Но если их помножить на Опрашиваешь людей, же там то 2000, будет не так 3000, никто же денег не даст. там, Ну на да, то, что- выбор минимум. Вот среди этих 2000 расклад такой, что называют все разные, получаешь такой громадный список там из 5000 названий, допустим. И те, кого назвали хотя бы там несколько человек, 5, 10, 15, это считанные названия. Поэтому не рельеф вот такой распол. Это значит, что бестселлера нет. Когда бестселлер, вот именно что, ну не все, но многие его читают.
А тут есть такой расклад. Для этого это просто означает, что слишком мало о книгах говорит по телевизору. Надо говорить больше, немножко больше денег вкладывать. Вот. Если каждый день говорить, там, Пупкин, вся Россия читает Пупкина, он его не читает, но запомнит. Может быть, одну книжку и купит. На самом деле, вот я думаю, что наши как раз книгоиздатели, они уже поняли, что после фильма книжка хорошо продается, но еще недостаточно денег и недостаточно Это же очень дорого. Дорого. Постоянную рекламу. И в том-то и дело, книга не стала таким продуктом, таким товаром, который был бы дорогой и достаточно широко покупался. Поэтому рекламировать имеет смысл только какие-то очень пробойные книги. Там, мемуары Коржакова, там, мемуары Пугачевой, вот, которые заведомо уже известно, что... это разные книги? Что? В каком смысле? В каком смысле это разные книги? Слово Коржакова, тут то есть как бы это две разные книги. Это две разные книги, хотя рассчитанные на близкие. Но писал один человек. Это не важно. Это не важно, кто писал. Важно, кто купит. Нет, вполне понятно, что даже реклама, которая появляется, и наружная реклама, и реклама телевизионная и радио, это реклама издательств. А даже не проектов, а издательств. Потому что действительно дорого. Собственно, издатели же делают эти проекты. Например, когда проект Гурский, он не был издательским проектом, потому что, так сказать... Вы принесли готовенькое, как бы. Ну, в общем, вот когда к фильму, например, так сказать, издатель еще не знал, вообще стоит ли переиздавать Гурского. Вот им уже принесли там готовый проект, там книжки, так сказать, там через 2 месяца выходит фильм, и они еще думали, так сказать, вот. Хотя на самом деле издатель должен был это делать самостоятельно, искать там Гурского, говорить, дайте, неважно. Вот. В конце концов, что сделал, то сделал. Вышел сериал, через месяц вышла книжка, все нормально. Вот. Дело в том, что механизм, так сказать, он как раз в процессе становления. Вот с Марининой они сработали, там, с Гурским, допустим, не очень сработали, но все-таки сработали. Вот. А с Пупкиным там не успели. Хорошо, Роман, раскройте тайну. У вас стабильный издатель сейчас? Есть издательство, которое ждет от вас книги, и у вас есть обязательства другим издательствам не давать? Слава богу, обязательств никаких нет, а то бы мне бы голову открутили. Нет, на самом деле, я думаю, что на новую книгу Гурскую я найду издателя. Вот. Но я стараюсь просто про это не думать. А издатель вас ищет, чтобы прибежал и сказал, слушай, давай книгу? Да нет. Ну вот сидит издатель, вот я, например. Давайте книгу. Вот, в этом смысле Гурская немножко проще, чем Маринина, потому что, скажем, ей сложнее, если она раз в полгода или раз в год максимум не выпустит книжку, то, так сказать, будет нехорошо. Вот. Очень интересно, кстати, у Кинга в «Мешке с костями» там приводилась методика, как они делали бестселлеры, когда издатель приходил к Кингу и говорил, не Кингу, а там, значит, к лирическому герою, вы не должны писать больше одной книжки в год, выпускать, потому что автору вашего ранга нельзя мельтешить. Вот, и он, значит, одну писал в стол, а, значит, одну выдавал на гора. А потом, когда перестал писать, еще 5 лет, так сказать, старые книги выдавал за новые. Кстати, очень близко к реальности, потому что Ричард Бахман появился как псевдоним Кинга именно потому, что издатель его сдерживал. Кингу хотелось больше всего, ему нравился. Вот, и он писал половину под Кингом, половину под Бахманом. Просто когда уже все поняли, что это тайна Поли Шумеля, вот, он воссоединился с ним, но потом его кошмары еще долго мучили. Отсюда и появился роман «Темная половина». Но потом из собственных проблем, гениальная вообще способность, из собственных проблем делать новые вещи. Чем мерзее проблем, тем интереснее. Вот. Как правило, у наших писателей есть тоже такая потребность, но мерзкие проблемы рождают мерзкие книги, вот, которые неприятно читать. А вот тут как-то ему удалось. Вот, скажем, я не знаю, какие проблемы у человека Сорокина, но думаю, что жалко, что нет Иванова. Было бы интересно поговорить. Вот. Ну, это же не последняя передача. Ну, спасибо.